Привет, привет. Ну ничего, я не боюсь, вообще ничего. Я вам выхожу говорить здравствуйте каждый день, каждый день. Солнце такое. Подхожу ближе, ну не боится совсем. Совсем радость такая, боже. Красотуня ты такая. Он у меня здесь живет. Ой, мой хороший такой. Хороший, на солнышке. Дайте погреться на солнышке. Давай, солнце, давай. Красота. Любимый маленький такой. Это мой дружочек. Он меня ждет, когда я прихожу. И выходит. Надо ж такое. В жизни не видела такого.